600 миллионов евро обещают Донбассу европейские власти на восстановление. Такова цена программы сотрудничества между Украиной и Евросоюзом, которую на этой неделе презентовали в Министерстве по делам временно оккупированных территорий. Действие программы рассчитано на 3 года, то есть по 200 миллионов евро ежегодно. Приоритеты – восстановление инфраструктуры, в том числе и жилья, поддержка экономического развития на Донбассе и социальных программ, прежде всего по здравоохранению и образованию. В министерстве призывают местные власти на Донбассе подготовить свои предложения. Куда конкретно направить европейскую помощь? Наш корреспондент Руслан Смещук на этой неделе работал в зоне боевых действий. Пока местные власти только собираются с мыслями, он уже готов показать, на что не помешало бы потратить европейские деньги. Уходящая неделя на Донбассе опять началась с обстрелов. Боевики ударили по мирным кварталам под прицелом и так израненная войной Маринка. Было 2 выстрела, свистело, как слышали все местные наши люди. Это один упал в огород, а один прямое попадание, вот летняя кухня полностью уничтожена, загорелась. Соседи прибежали, начали тушить, вызвали пожарную. К счастью, никто не погиб. Всего за несколько дней до очередного обстрела в Маринке праздник сдают отремонтированные после прямых попаданий 5-этажки. Самые большие разрушения были в этой квартире, 30-й квартире. Полностью все стены перекладывали, плиты все были разрушены. Три яруса плит поменялись, 4-й этаж, 5-й этаж и покрытие отдельно. Восстановили не только перекрытия, отремонтировали и сами квартиры. Сделали как для себя, старались, чтобы люди могли прийти работать полностью. Заменили сантехнику все, начиная от моек на кухне, отопление, ванну, туалет. Электричество. Хотя работы тут не на месяцы, на годы. Еще сложнее ситуация с разрушенными частными домами. Их в Маринке около 1500. Сейчас первоочередная задача до начала затяжных дождей перекрыть крыши. Я зараз выделил 27 миллионов гривень на материалы. Да, тобто 27 миллионов гривень материалы. Зараз материалы все закуплят. И шкло, и это самое, и цвяхи, и дерево, и шифер, и цемент рубируют. Все. Впрочем, часто в условиях войны подобные реконструкции – это сизифов труд. Ведь боевики не прекращают обстрелов. И снаряды летят в отремонтированные дома. Больше днем начинают наступать, рубить постріли. Щоб відповідь була. Вони це спеціально роблять для місцевого населення, щоб думали, що ми це робимо, що ведемо вогонь по них. Деньги на восстановление идут из разных источников. Государственные и местные бюджеты, областные и районные. Помощь международных, гуманитарных и благотворительных фондов и организаций, таких как ООН, помогает и бизнес. Но всего этого недостаточно, ведь разрушения колоссальные. 700 школ и детских садов, 150 больниц, 10 тысяч многоквартирных и частных домов. При этом, по данным ООН, каждую неделю получают повреждения 40-60 домов. Лучшая ситуация в удаленных от линии фронта районах Донбасса. Там постепенно ремонтируют дороги, восстанавливают разрушенные мосты. Так, на этой неделе в Селидове открыли переправу через местную речушку. Строитель меня очень благодарен, очень благодарен. Человек, моя машина, ездить тут было, звичайно, не может. Но сколько денег и времени нужно на реконструкцию Донбасса, не знает никто. Руслан Смещук, Евгений Пахальчук и Руслан Ревюк. Подробности недели. Телеканал Интер. Ситуация на Донбассе наверняка будет обсуждаться завтра и высокими переговорщиками. Спецпредставитель США по Украине Курт Волкер встречается в Белграде с Владиславом Сурковым, помощником президента России. По словам украинских дипломатов, Волкер уже проинформировал официальный Киев о темах переговоров. Об этом в интервью «Радио Свобода» сказал Алексей Макеев, глава политического департамента МИД Украины. Впрочем, никаких дополнительных деталей Макеев журналистам не представил. Ограничился только тем, что в очередной раз дал понять всем скептикам и критикам. Украинский вопрос не обсуждается Америкой и Россией за спиной у Украины.
Впрочем, сам Волкер дал весьма показательное интервью одному из ведущих российских сайтов. Текст опубликован сегодня. Тот случай, когда имеет значение все. И слова, вынесенные в заголовок, и те заявления, которые жирным шрифтом россияне выделять не стали. Волкер четко говорит, главный смысл переговоров с Сурковым – это миротворцы для Донбасса. К сегодняшнему дню уже заявлены позиции всех сторон – и Украины, и европейцев, и американцев. Осталось только сделать более реалистичной позицию Москвы. А вот удастся ли это, узнаем уже после завтрашней встречи. И сегодня же Волкер в своем твиттере прокомментировал активность украинских депутатов, с боем продливших действие закона об особом порядке местного самоуправления для отдельных районов Донбасса. Спецпредставитель США назвал решение Верховной Рады жесткими шагами для достижения мира и выразил надежду на то, что теперь Россия сделает соответствующие шаги для того, чтобы закончить эту войну. Вот по одному этому маленькому твиту можно судить о той высокой цене, которую могла бы заплатить Украина, если бы депутаты все-таки провалили голосование по законопроектам о Донбассе. Впрочем, не депутатами едиными. Буйных на этой неделе хватало не только в зале заседаний Верховной Рады, но и на улицах вокруг парламента. Центр Киева вообще удобно устроен для митингующих. Все рядом. Через дорогу от Верховной Рады Кабмин. Недалеко от Кабмина Нацбанк. От Нацбанка несколько десятков метров до администрации президента. И на этой, в общем-то, небольшой территории всегда хватает журналистов, которые только рады, если кто-то создаст для них красочную картинку. Естественно, когда в Раде рассматривались такие спорные законопроекты, в центре столицы сотни националистов протестовали. Некоторые из них даже обещали прорваться к депутатам. Впрочем, народных избранников от этого уберегли полицейские. Силовиков, кстати, было действительно много, около 1500 человек. Но вот кому полицейские помочь не смогли, а вернее не захотели, так это центральному офису партии 5-10. Сами националисты так и не объяснили, что им понадобилось в этом офисе. А вот лидер этой партии Геннадий Балашов считает, что это была реакция на намерение его однопартийца Александра Онищенко баллотироваться в президенты от партии 5-10. Мол, в адрес партии регулярно поступали угрозы из-за этого намерения. И вот теперь националисты от угроз перешли к погрому. Итак, за что же все-таки смогли проголосовать депутаты? Важнейшие детали новых законов в нашей короткой справке. Законопроекты о Донбассе принимали почти как во время военного положения. В дыму шашек, с осадой парламента и драками в сессионном зале. После ночи торгов два президентских законопроекта проголосовали. На год продлили особый порядок самоуправления в отдельных районах Донецкой и Луганской областей. Но он пока не действует и вступит в силу только после выведения всех незаконных вооруженных формирований. Также в первом чтении поддержали законопроект о восстановлении суверенитета над оккупированной частью Донбасса. В документе Россия признается агрессором. Спорный седьмой пункт о Минских соглашениях исключили. Оккупированными считаются сухопутная часть, морская акватория и воздушное пространство Донецкой и Луганской областей. А границы оккупированной территории будут определяться Министерством обороны по представлению Генштаба. Любые действия России на Донбассе нелегитимны и не создают никаких территориальных прав. Кроме того, Украина не несет ответственности за действия Москвы и подконтрольных ей боевиков. Все вооруженные формирования, которые применяются для сдерживания российской агрессии, теперь будут подчиняться Объединенному оперативному штабу вооруженных сил. Петр Порошенко поблагодарил сегодня депутатов за принятие этих документов по Донбассу. Мол, ответственных народных избранников оказалось все-таки больше. Об этом президент сказал в своем обращении к украинцам. Как на заклик, кто не скаче, так підстрибують вище всіх. А як до голосування за очевидний український інтерес, неначе щось пороблено. А в декого взагалі з-під вишиванок визирають косоворотки, а на головах стирчать кокошники. Росію Україна кваліфікує як країну-агресора. А за собою ми фіксуємо право на самооборону відповідно до статті 51 Статуту Організації Об'єднаних Націй. Закон посилить нашу позицію в боротьбі за звільнення заручників і у питаннях щодо можливого розміщення миротворців Організації Об'єднаних Націй на Донбасі. Росія, як країна-агресор, не матиме жодного права на участь в цій місії.
Вот об этом всем давайте и поговорим. Что ждет тех депутатов, которые устроили беспорядок в Верховной Раде? Чего ждать от принятых законов по Донбассу? На мои вопросы будет отвечать Ирина Луценко, представитель президента Украины в Верховной Раде. Здравствуйте, Ирина, спасибо, что пришли. Добрый вечер. Вы-то сами как оцениваете эту неделю в Раде? Вона була... Что будет, вот, например, заброшенную дымовую шашку? Я думаю, что видео дасть возможность разобраться, кто занес, хто її підпалював, хто заявляв про те, що готовий спалити парламент. Я не хочу зараз підміняти слідчих своїми якимись там фразами, наводити на когось там тінь. Але я думаю, що належну оцінку буде зроблено, і для того є органи, які розберуться. Треба притягувати до відповідальності. Хорошо. Давайте оцінимо політичну составляючу цієї неділі, тому що о бойнях і обуйстві Верховної Ради ми вже достатньо зрителям розказали. Якщо говорити о прийнятих законах, то що вони конкретно дають українцям, Україні? Ну, в першу чергу, нарешті світ і українське суспільство поставило крапку над розумінням питання, Росія для хто в цій ситуації? Росія – агресор. Ми що робимо? Ми самообороняємося. Відповідно до 51 статті Статуту Організації Об'єднаних Націй, в цьому законі чітко виписано, що Україна вчиняє самооборону. Що це нам дає? Якщо країна – агресор, а ми самообороняємось, то ми не вступаємо в війну, ми не оголошуємо війну, ми охороняємо свою територію. Це дає нам легальне право просити в інших країн світу і придбавати оборонну летальну зброю. Про це неодноразово заявляли політики, в першу чергу президент. І про це зараз йдуть дуже інтенсивні перемовини з Сполученими Штатами. Якщо вони це вирішують позитивно, то Канада і Великобританія готові приєднатися до таких поставок. Наступне. Якщо ми говоримо, що це самооборона і ми не оголошуємо війну, це означає, що Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, інші інвестиційні компанії, інвестори, заходять в Україну, підтримують економіку України, валюту. Це означає, що ми продовжуємо робити реформи, це означає, що країна не ізольована, вона підтримувана, це означає, що ми закріплюємо економіку, можемо виплачувати соціальні відповідні, а ви знаєте, які ми реформи вже проголосували в парламенті. Ми підтримуємо і укріплюємо армію. Це основне. Наступне. Ми створюємо там такий об'єднаний штаб. Ми додаємо повноважень Міністерству по реінтеграції Донбаса. Ми тому штабу підпорядковуємо не тільки Збройні сили, до речі, ми переходимо від антитерористичної операції, фактично ми пояснюємо, чому там працюють наші Збройні сили, чому там працює Національна гвардія. Тому що, грубо говоря, це легітимізує їх присутствие. Фактично, пояснення і легітимізація відповідно до міжнародних визначень і дозволів, тому що самооборона дозволяє застосовувати війська. Ірина, ну хорошо, ви перечисляєте одні плюси від цього закону, але чому так багато критики, чому так багато опонентів у вас з'явилось? Ну, к некоторым замечаниям хоча б ви готові прислушатися или, ну, согласитися? Наприклад, ніхто не може зрозуміти, чому так ускорена була процедура. Вона була не прискорена. Якщо ви спостерігали за процесом, то закон про реінтеграцію Донбасу ми почали говорити ще в червні місяці. Коли він з'явився в парламенті? Він з'явився в парламенті в вересні, але весь цей період відбувалися консультації з нашими міжнародними партнерами. Чому? Поясню. Було три мінських домовленості. Вересень – 5 число, вересень – 19 число 2014 року і лютий – 2015 року. Ці напрацьовані мінські домовленості, до речі, і нормандський формат, де приймала участь і Росія, це єдині формати, які дали можливість зачепити Росію, яка підписалась і погодилася з тим, що вони підтримують те напрацьоване в Мінську. Чому, власне, і ці мінські домовленості лягли в основу цього закону? На нього посилалися. Під ці мінські домовленості в нас створилася Європейська світова коаліція. Під ці мінські домовленості були введені санкції. І пам'ятаєте ці самі жорсткі санкції, які ввели Сполучені Штати, Трамп підписав, де говориться про те, що кредити зменшуються фактично до 30 днів, будь-яка технічна підтримка з Росією припиняється, і саме головне, на Путіна дається запит і на все його оточення, в яких банках, яке майно і чим він... Ну, понятно, что принятый законопроект, он, конечно, облегчает работу украинским дипломатам в борьбе за санкции против России. Это все понятно. Но было всего лишь первое чтение. Такая долгая процедура повязана была с консультацией международных партнеров. Я понял, да. Мы зависим от Запада, консультироваться с ним, безусловно, мы, по крайней мере, вынуждены. Мы зависим от их поддержки. Да, Ирина, понятно. Это правильная формулировка. Но все же это было только первое чтение. Я боюсь представить, каким будет скандальным второе чтение. Какие правки могут быть внесены еще на момент второго чтения? И когда вы прогнозируете принятие закона в целом?
Я не думаю, що ми будемо затягувати цей процес. Спеціально дали можливість проголосувати в першому читанні для того, щоб депутати активніше попрацювали. Що ми очікуємо від депутатів? І вже перші пропозиції пішли. Буде внесення поняття туди, що ми будемо деокуповувати Крим, анексований Росією. До речі, механізми мають бути застосовані різні. В нинішньому варіанті документа Крим зустрічається тільки один раз. Він не зустрічається в цьому документі, тому що там Росія визнає анексію, тут вона не визнає окупацію. Ми говоримо, що вона агресор. Буде вписане поняття Криму і про те, що будуть створені механізми по деокупації. Ми очікуємо від депутатів, особливо мажоритарників донецьких, які дадуть додаткові інструменти по мирному політико-дипломатичному шляху реінтеграції Донбасу. Я вам нагадаю, що в лютому 2017 року Кабінет міністрів України вже затвердив погоджений з європейцями план по мирному, по реінтеграції Донбасу, по відбудові інфраструктури, шкіл, дитячих садочків, повернення вузів, відновленню будинків мешканців наших громадян і багато-багато іншого. Повернення підприємств експропрійованих і так далі. Буквально ми об цьому розказували. Так. Тому такі додаткові механізми будуть напрацьовані в парламенті. Буде уточнено ті додаткові поняття, які запропонували нам наші партнери по коаліції. Ще обов'язково включити туди документи, які не були прийняті резолюції Організації Об'єднаних Націй і Парламентської асамблеї Ради Європи, де також визначено, що Росія агресор, що ми обороняємося. Я вас понял, что работа еще предстоит большая. Спасибо. Представитель президента Украины в парламенте Ирина Луценко была гостей подробности недели. Спасибо, что нашли время. Еще одна новость и об украинской власти, и о Европе. Сегодня состоялся первый за 16 лет визит украинского премьер-министра в Молдову. Владимир Гройсман провел встречу с молдавским коллегой Павлом Филиппом. Главные вопросы, конечно, экономические, но и об общей границе, тут важно помнить о Приднестровье, тоже говорили. Премьер-министр Украины отметил, что Украина заинтересована в сохранении стабильной политической ситуации в Молдове и в том, чтобы это государство вместе с Украиной продолжало движение к Евросоюзу.